Рассвет в столице сотни людей встретили на мосту по дороге в Александровский сад, чтобы возложить цветы на могилу неизвестного солдата. На часах почти 4. В это же время, ровно 75 лет назад, гитлеровские войска напали на Советский Союз. А между тем было в воскресенье, теплые солнечные липы цвели. Люди просыпались, готовили завтрак, шли на прогулку, строили планы на лето. Их жизнь изменилась ровно в полдень. Тогда о начале войны сообщил Вячеслав Молотов. Позже речь министра иностранных дел доверили молодому диктору Юрию Левитану. Новость прозвучала, как гром среди ясного неба. Сегодня гроза разразилась в буквальном смысле. Без всякого объявления войны германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Не только в Москве, во всех городах России в этот день алыми гвоздиками расцветут памятники Великой Отечественной войне. Это память всего народа. У меня дед сам дошел до Берлина и. Поколение, которое последнее видит ветеранов, для нас это очень почетно. Молодому поколению от заката до рассвета о войне рассказывали на Болотной набережной. Словно страницу из энциклопедии оживили гимнастерки, полевая кухня, техника, даже караоке на военный лад. Студенты музыку заказывают, а гармонисты рад стараться. Школьники в футболках заграничных супергероев с интересом изучали оружие героев советских – винтовку Мосина. На то время считалась очень хорошей и дальнобойной винтовкой. То есть примерно ее дальнобойность была километр-полтора. Минувшей ночью в стране от Камчатки до Урала зажгли свечи памяти на Крымском мосту в столице их 1418. Столько дней шла война. Каждый гражданин может прийти и поставить свечу на дату, связанную с какой-то трагическим событием его семьи. Ну, например, я поставил свечу на 14 января 1944 года. В этот день под в бою погиб Кибовский Руслан Николаевич. Не спали сегодня и жители Крыма. В Севастополе на Графскую пристань всю ночь приходили горожане. Они оставляли зажженные свечи и выпускали в море кораблики мечты в честь выпускников 41 -го года, которые так и не успели совершить главный школьный ритуал – отправить в плавание бумажный кораблик. Светлана Гордеева, Михаил лужецкий Сергей Корешков и Владислав Петров. Телекомпания НТВ.